Всем привет! Сегодня я, как и обещала, буду делать гремучую смесь для роста растений и корнеобразования. У меня есть растения, которые отстают в росте. Вот в этом ящичке я переставила растения, которые совсем не хотят расти. Здесь колиусы, ливкой и земляник. Вот на этих растениях я испробую удобрение, про которое мне подсказала женщина, которая выращивает цветы в промышленных масштабах, и у нее их очень много, выращивает для продажи. Она подкармливает этим удобрением свои цветы, которые отстают в росте. Рассада вся выравнивается, поднимается и очень хорошо цветет. Это супер удобрение делается из гумата и эпина. Все эти препараты необходимо смешать в 1,5 литра воды. Гумата нужно всего 50 грамм. Я приготовила весы и отмеряю гумата 50 грамм. Отмерили 50 грамм гумата, и нужно аккуратненько пересыпать в бутылку. Набираем бутылку до половины. Водичка обычная, простая вода комнатной температуры. Пересыпаем гумат в литровую бутылку. Если будете покупать гумат плюс 7, он выпускается в пакетиках по 10 грамм и пакетики по 50 грамм. Можно брать один пакетик 10-граммовый и разбавлять его на бутылку. Можно брать 5 пакетиков 10-граммовых и также разбавлять бутылку воды. Но так как у меня гумат 150-граммовый, приходится взвешивать на весах, отмерять 50 грамм отдельно. Пересыпаем. Сюда же в эту смесь я добавила 2 ампулы эпина и хорошо взболтала. После того, как взболтали, растворили весь этот порошок, образовалась пена. Ждем, пока эта пена осядет, чтобы добавить полную бутылку воды. До этого объема добавить полностью до целой бутылки. Пока оседает пена, подпишите бутылку. Это удобрение очень похоже на колу. И держите это удобрение подальше от детей, стариков, чтобы никто не перепутал эту бутылку с удобрением от бутылки с кока-колой. Добавляем простую воду до полного объема бутылки, то есть 1,5 литра, чтобы в общем было 1,5 литра. Вот такая у нас получилась болтушка 1,5-литровая. И ее нужно разбавить 80 грамм на 10 литров воды. В эту рюмочку наливаю 80 грамм. До верха рюмочки будет 100 грамм. Я налила 80. И разбавляю эту болтушечку в 10 литрах воды. Хорошо размешиваем. И этой болтушечкой я буду проливать цветы, которые отстают в росте. Я этим удобрением пользуюсь первый раз. Первый раз я его разводила. Я не знаю эффективность этого удобрения, поэтому решила всю свою рассаду им не проливать. Пролить вот только вот этот ящик с молодой отстающей рассадой. Сегодня у нас понедельник, 30 марта. Через 7 дней я вам покажу для сравнения рост этой рассады, которую я пролью новым удобрением. Пока я не узнаю, насколько эффективно это удобрение, я не рискую проливать им всю рассаду. Прежде чем пролить этим удобрением, с вечера я пролила простой водичкой, создала влагу в грунте. Вот у меня грунт влажный. И по влажному грунту
проливаю хорошо, обильно этим новым удобрением. Как мне сказали, что это удобрение начинает действовать буквально на второй день. И через 5-7 дней мы увидим значительные результаты. Поэтому через 7 дней я вам сниму видео. Сейчас я сфотографирую эту рассаду. И через 7 дней сниму видео, покажу вам вот этот ящичек, который я пролила новым удобрением. Для сравнения, насколько эффективна эта болтушечка из гумата и эпина. Если препарат окажется эффективным, рассада начнет расти и лучше развиваться, значит я пролью этим удобрением всю свою рассаду. Пока я рисковать не хочу. Очень часто этим удобрением пользоваться не нужно. Кому хватает пролива один раз, каким растениям. Если рассада все-таки плохо развивается, можно удобрять им раз в месяц. Если неблагоприятные условия выращивания, то раз в месяц этим удобрением можно пользоваться, но не чаще, чтобы не перекормить рассаду. Проливаю обильно, чтобы влага достала до дна формочки. Говорят, что можно даже, чтобы этот препарат попадал на листья, он не сделает ожогов. Но так как я им пользуюсь первый раз, сама не испробовала его, сама его не знаю, поэтому стараюсь это все делать аккуратно, без попадания на листьев, чтобы не получить ожоги. Корням ожогов не будет, потому что грунт у меня влажный. Перед этим я его пролила простой водичкой. А вот на листья как бы боюсь немножко. И подведем итоги. Значит, вкратце повторю, как я его делала. Берем 1,5-литровую бутылку, наливаем в нее до половины воды комнатной температуры, всыпаем в эту бутылку с водичкой 50 грамм гумата. Лучше применять гумат +7. 2 ампулы эпина. Взбалтываем хорошо и добавляем до полного объема, до 1,5 литра еще воды. Разбавляем эту болтушечку 80 грамм на ведро воды, то есть на 10 литров. И этим раствором разбавленным поливаем свои растения. Но прежде чем полить растения, нужно, чтобы был под растениями влажный грунт. На этом все. Через неделю я вам покажу результаты подкормленных мною растений для сравнения, какими они были и какими они получились. И покажу, расскажу, насколько эффективен этот препарат и нужно ли им пользоваться, и не испортил ли он еще больше рассаду. Так как я развела этого препарата 10 литров, а пролила всего один ящичек с рассадой, попробую пролить этим удобрением тюльпаны. Тюльпаны тоже нуждаются в подкормке. После подкормки у них будет очень обильное цветение, крупные бутоны, и эти бутоны подольше будут сохраняться. Поэтому я решила, чтобы не выливать ведро удобрения, пролить им еще тюльпаны. И пролью, наверное, немножко виолку. На этом все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.
Через неделю встретимся.